Надеюсь, вы в хорошем настрое, а мы продолжаем нашу программу. 1 березня в Одесі відбудеться День мам. І сьогодні у нас в гостях організатор цієї події, молода мама та успішний бізнес-тренер, коуч, психотерапевт Катерина Кравець та Катерина Петрова, логопед, спеціаліст по роботі з дітьми та батьками. Рада вас вітати в нашій студії. Здравствуйте. В нас Здравствуйте. сьогодні багато катерин. Тож ви теж користуєтеся нагодою. Може, ви подивитесь так між ними, і ваше бажання теж збудеться. Мы и начинаем. Скажите, будь ласка, девчата, говорят, что мама – самая лучшая профессия на земле. Что вы думаете с этого привода? Чего вы согласны с таким вызначением Наверное, самая и самая тяжелая и самая ответственная, потому что я думаю, от мамы зависит не только жизнь этого ребенка, этих детей, но и все поколения последующие. Закладывается такая информация. Mm -hmm. Да, это передовой план на передовой. Но и самое лучшее, потому что, наверное, чтобы быть мамой, нужно не просто уметь что-то одно делать, какая-то профессия, да, токарь может свою профессию делать, какой-то Чоловік в кулінар може тільки готувати, а мама це цілий комплекс, комплекс навиків, коли нужно вміти жити і жити не просто а жити щасливо. І в наш час особливо жінка вона не бажає замикатися лише на ролі мами. Вона бажає бути реалізованою в соціумі. Вона бажає свої таланти якісь транслювати в світ і все встигати. Скажіть, як це можливо поєднувати гармонійно в наш час. Мне кажется, что в наше время как раз по-другому и невозможно, потому что очень большое количество информационных потоков, очень большое количество процессов и ускоряется жизнь, ускоряется и уплотняется. И тогда помимо семейных забот и материнских, хотя разные, разные случаи бывают, помимо семейных и материнских забот, еще есть возможность самореализации, возможность себя включения в социальную жизнь. Это настолько обогащает маму и обогащает жизнь, что точно можно. Я думаю, что я одна. Самое главное, мне кажется, это верить в себя, развивать какие-то свои способности, вот не забывать о себе. Вот ты на передовой, да, ну ты ответственна в этом, да, и задавать себе вопросы. Как сих гармонии в этом, потому что, ну, это очень стрессовая такая задача. И Нет. детина, и кризовые часы. Мне кажется, нужно все таки с окружением со своим разобраться. Да? Обязательно первое это я, да, второе, какое окружение, все-таки это играет большую роль. Если я поверила уже в себя, да? и я могу дать кому-то дальше что-то помимо себя, то давая происходит обмен. Да? И мы выбираем в себе тех людей, с которыми очень приятно и здорово, и с которыми можно идти по жизни, да? задавая свои какие-то вопросы, правильно поставленный вопрос, сразу подразумевает уже и ответ. Какие может поставить себе женщина вопросы, чтобы зрозуміти? Как поеднать эти две роли? Ну чего я хочу на самом деле? Что мне нравится? Что я делаю в удовольствие? Потому что работать только ради того, чтобы работать или работать только ради того, чтобы деньги зарабатывать, это очень быстро истощит женщину. У мужчины есть такая плановая задача и предназначение: ловить, добывать мамонтов, притаскивать этих мамонтов своей женщине и сдавать. И это для них их реализация. А для женщины зарабатывать деньги — это один из способов через получение удовольствия, через реализацию внутренних талантов. И тогда первый вопрос чего хочется, какой жизни хочется, каких отношений в социуме хочется, каких результатов хочется вот, ежедневно в процессе получать, каких состояний хочется. И тогда, исходя из этого, очень легко выбирать деятельность. Если деятельность в удовольствие, женщина не будет уставать. Она будет только заряжаться и отдавать снова, заряжаться и отдавать снова. Это постоянный круговорот энергии такой, сил энергии. Скажите, как народилась идея в целом ты такой фестиваль «День мам? Для чего это потребно? Это интересно, как как родилась она? Это одно. Я бизнес тренер, много провожу бизнес форматов в бизнесах, в корпоративных форматах обучения, и очень много людей задавали вопросы по отношениям с детьми. Потому как успевать быть и успешной и красивой мамой, потому как все это гармонизировать, как все складывать. И родилась идея для мам. Сделать такой фестиваль, где у нее будет пространство вдохнуть глоток свежего воздуха, вдохновиться, и в течение года, следующего, вот до следующего фестиваля, реализовывать идею гармоничной жизни. Потому что если мама счастливая, то всем хорошо. Хорошо детям, хорошо мужу, хорошо другим людям. Если мама включенная в жизнь, если мама реализована, у нее внутри все хорошо, она успевает отдыхать, она успевает быть красивой, ну для себя красивой, так как она это видит. Она успевает с ребенком пообщаться, с другими людьми пообщаться, то у нее ну, хорошее состояние. И вот идея фестиваля как раз вдохновить мам на то, чтобы жить вот такой жизнью в разных, в разных планах. А, как вы доеднались до этого фестиваля, еще вы будете рассказывать мамам? Я буду рассказывать мамам о гимнастике мозга. Это упражнения, которым помогают и учиться, и хорошо общаться. Это такая маленькая помощь по жизни, основана на физиологии человека, разработана еще там американцами в 60-х годах. Физиологи все подключались и принесли лепту, все принесли туда. И создалась такая гимнастика 26 упражнений. Он очень помогает э, в обучении взрослым. А еще быть. бонус там будет про то, как ребенку самому. Да, э, самому играть. Но все равно начинаем с мамы. Ребенок однозначно ребенок сам может играть, но мы начинаем с мамы. Если мама сама может играть, да, мы сделаем акцент на маму, да. Мы делаем большой акцент на то, э, что женская мысль она сильнее мужской. А почему что вы привідкрити нам таємницю и mm. может одну якусь вправу расповести, показать? Ух ты, прям так сразу хорошо. Ты еще можно повторить. У нас, да, да, сейчас я просто хочу четко, mm. чтобы сразу себе представили. Два уха, два глаза, две руки. И все эти информации, они пересекаются в средней линии. Да? одно ухо, оно слышит в ту сторону, но немножко захватывает здесь. Глаз видит туда и захватывает здесь. И вот эта срединная линия, в которой мы читаем, ребенок может увидеть только одну букву, если эта срединная линия нарушена, может увидеть слог, может увидеть слово, а может увидеть предложение не только ребенок, а человек. Да? И если у него эта срединная линия выверена и все нормально, то вообще информация никаких проблем. Да? И как вы И это да. это перекрестное движение, да. Простые, они делаются в течение, ну, стоя, да, вы понимаете, да. Mm -hmm. Можно делать так, колено поднимая, да? или локтями, или вот так то есть все пары не ру вот это да? срединная линия э, э, любому человеку написав сочинение э, э, обращаться кому то э, с какой то речью можно сделать эти перекрестные движения это маленькая помощь ну и обязательно ребенку такая гимнастика это на э, в школах это если было бы введено было бы отлично но я думаю что в наших тех школах еще в советских да? эти гимнастики были, да. Наши пальчики устали. Это все оттуда, все оттуда. И это на мозг, э, да, да. уже добро. Да, нейронные связи, те участки мозга, которые были незадействованы и недостаточно работали, они начинают включаться. Включается мозолистое тело, э, которое э, отвечало, за, когда ребенок ползал, за ползание. Вот тот ребенок, который мало ползал, ну, лучше бы по почаще делать эти перекрестные движения. Это в помощь. Дякую. Mm -hmm. Скажите, а каких знаний не вистачало вам, когда вы стали мамами? Вот еще, еще вы ведь чулы. Мне, мне вообще не, не, недостаточно было знаний о том, как быть мамой. Я была успешным бизнес-тренером, бизнесменом, бизнес-вумен и активным да. социальным деятелем. Но о том, как быть мамой, это был, вообще это муж не учат никогда. Мы только впитываем модели наших родителей неосознанно. И потом неосознанно их повторяем. Именно поэтому я говорю, что вот, концепция фестиваля Счастливая мама, счастливый ребенок это про то, если мама научила свою жизнь делать счастливой она не просто себя делать счастливой она учит что ребенка что этой модель есть что можно счастливую жить жизнь жизнь жить раз два три логопед и потому что нас неосознанно учили каким-то вещам иногда тупиковым но мама это человек который должен объединять гармонизировать и учить вот такому комплексному я помню мама мне подарила книгу счастье вашего ребенка, и с этого все началось. И там были как раз мелочи, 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 которые в жизни пригождались, потому что я не знала, как успокоить ребенка, как говорить с ним, наказывать, не наказывать, а вообще, что происходит с отношениями с моим мужем после того, как родился ребенок, куда они деваются, что происходит, что с моим временем, я никогда не знала, что я была такая свободная, свободная, и потом вдруг в один момент 100% моего времени мне перестало принадлежать, 100%. Мы поворнемся сюда. Поздравления после да. витповеди э, нашей дни Катерины. Ну, с мамами это Когда была мама, это было очень мой опыт тоже. Мне надо было просто оказываться, для... я сейчас это понимаю, мне нужен был какой-то добрый человек, поддерживающий, что у тебя все получится. И вот первый вопрос. да. А что я хочу? Осознанность, осознанность. Даже любая мама, вот Катюша правильно сказала, есть огромное количество вариантов, да? да? И не выбирать какой-то грустненький вариант, да? Сейчас огромное количество притч, и прочитала буквально недавно одну притчу, вот как раз спроса в тему. Значит, гуру рассказывает анекдот. Очень смачный какой-то анекдот. Посмеялись все, посмеялись дружно. Он за второй раз рассказал анекдот. Ну, так немножко поулыбались. Он рассказал третий раз анекдот. Угу. Переглянулись. Он говорит, ну вот смотрите, почему вы над одной шуткой не смеетесь три раза, а можете плакать очень долго над какой-то причиной, повторяя. И причем так взял, передал, там опять передал, передал. И вот так это долго может желание. Так вот, первое. Вехи. Я однозначно могу быть счастливой в этой жизни. Да? и по вот этой дороге, и в эту сторону, и на вектор держать, да, так этот вектор у нас бывает очень грустный, и так ты знаешь, точно хочу быть счастливой, точно, вот точно, да, вот сюда, и потом так раз, бах, какие-то события, нет, я держусь за свой вектор. То есть определиться с самой собой, так у меня получится. Какие головные навычки счастливой мамы? Oh, хороший вопрос такой. Yeah, yeah. <laughs> Мне первое, что всплыло, это доверять себе. Вот. Очень часто мы ориентируемся на внешние точки, на, вре на внешние точки на зрения. Когда нам говорят: "Ты хорошая мама" или "Ты недостаточно хорошая мама", как можно быть такой мамой? Это все внешние ориентиры, об которые женщина бьется, спотыкается и не доверяет себе. Потому что иногда хорошие мамы, достаточно хорошие мамы, для своего ребенка можно быть, не выполняя вот эти общепринятые социальные рамки, когда у тебя ребенок должен быть чистым, поглаженным, причесанным, сытым и ухоженным, и ты тогда хорошая мама. Неправда бывает по-разному. Бывают грязные, замурзанные дети, самое счастливые. Самое. И мамы счастливые, и вообще у всех хорошо все на душе. И, и вот. Доверять себе, первое ⁇ доверять себе. Катя, ну, это с... Я присоединяюсь исключительно Вот это доверие, вот я о чем же сказала Что мне нужно было доброе слово Я искала это доброе слово Я и вне искала, вовне То есть чтобы кто-то мне подтвердил со стороны это да ты хорошая, да ты хорошая мама У тебя отлично все получается А там же надо гладить сколько там Эти пеленки с, трех, с двух сторон И сколько раз там, пять раз в день пол мыть надо да? А ты не успеваешь пять раз в день Помыть пол А вот нужен добрый человек Вот просто записать как леет мотив <laughs> в жизни. Скажите, а как сберегти отношения с человеком, когда народжується детина все ж таки, из вот, вашего опыта и, возможно, из отриманных знаний, что основные, какие тезы можно выраховывать, что основное? Хороший вопрос, У нас на фестивале швейцарец выступает по этой теме, как сохранить долгосрочные отношения с мужчиной, когда появляются дети, здесь, наверное, много нюансов, Катерина точно ну да, с этим... Ну, можно выделить и какие-то... Договариваться. Это, это ведущий момент. Только договариваться. Ни в коем случае не отворачиваться, не обижаться. Нету слова обида, нету слова замкнутность. Осознанность. А зачем я? Осознанность в чем? А что я хочу? Вот это, что хочу, это ведущая. Моя потребность. Какая моя потребность? Моя потребность обижаться. А выгодно ли мне это? А выживательно ли это? Мне кажется, это еще есть... время выделять специально. Понимать, что отношения это тоже ресурс, в который надо вкладываться. Да. Потому что очень часто ребенок рождается, и он естественным образом забирает внимание от отношений. Вначале эти люди принадлежали друг другу, вдохновляли друг друга, любили друг друга, делали приятное, а потом вынуждены отвлеклись друг от друга и перестали специально выделять для этого время. Потому что ну, переключились физиологические потребности, инстинктивные потребности мамы они переключаются на ребенка. Если специально Выделять на это время, вот, дорогой, в это время мы только с тобой: бабушки, няни, сестры, братья все, кто могут за этим ребенком присмотреть, ребенка отдали и с чистой совестью к своему мужу. Своєму любимому чоловіку тайм-менеджмент для жінки, яка стала мамою, це одна ну, так, з найголовнішки Катерина Рибальченко, яка <laughs> була в предыдущому блокі, вона якраз буде розказувати на дні мам о том, як мамі все успівати, як вистроїти свой тайм-менеджмент. Она спеціаліст в этом плані. Чи ви вже вирахували які основні принципи для вас тайм менеджменту коли ви мама? Ну, так мы уже, слава богу, подросли. это было? У меня точно, я знаю, что нужно специально выделять время для отдыха. Иногда отдых может быть с детьми. Иногда мама считает, что хорошая мама это пришла домой и начала заниматься с детьми, готовить, убирать, плепить что-то с ними, писать, танцевать, куда-то водить их на плавание. Нет, иногда мама может прийти, лечь на диван, уставшая, отдыхать, а дети будут ползать по ней, и это тоже будет играть с детьми. А мама в это время спит. Я хочу все-таки сказать, чтобы вот, это, вот да, часа, да, это Чтобы они ползали, так скажем, организованно. Да, организованно. Да, чтобы ползали. они ползали организованно. Их надо организовать. Это их да, Какой-то период времени нужно внести свою лепту, вот эту организованность в их организацию. Они организовались, Можешь лежать на диване. У нас, на жаль, закончился час. Буквально по два слова от вас. Как вырастить счастливую дитину? Головні тезы. Я Якщо думаю, можно. примером, только примером. Никаких норовоучений. А вот я счастливая. Ну, верить в это, доверять себе. Катюша сказала, вот эта вера, это, мне кажется, самая ведущая. А для женщин, еще раз, женские материальные э, мысли, э, ментальные, это, они просто рождаются вот тут, вот сразу происходят. Дякую вам тоже за такую важливу тему. Я гадаю, сейчас у многих людей з'явилася э, такая думка, что нужно... Потрібно... Привітати свою маму, і я свою маму вітаю з телеекрану, екрану. А ви, можливо, подзвоніть, тому що мама це наша найважливіша людина, одна з найважливіших людей. І я дякую дівчатам, що вони сьогодні завітали. В нас в студії були молода мама та успішний бізнес-тренер, коуч, психотерапевт Катерина Кравець та Катерина Петрова, логопед, спеціаліст по роботі з дітьми та батьками. Тож гарних вам вихідних і до наступних зустрічей! Хай вам щастить!